ночь была, и я упал в бою. Свинцовых пуль трассирующий росчерк окончил биографию мою. Сквозь грудь пошли расплавленные пули. Последний стон, зажав тисками скул, я чувствовал, как веки затянули открытую солдатскую тоску. И как закат, отброшенный за хаты, швырнул в глаза кровавые круги. И как с меня угрюмые солдаты неосторожно сняли сапоги. Но я друзей не оскорбил упреком. Мне все равно, мне не топтать дорог. А им вперед, а им в бою жесток. Не обойтись без кирзовых сапог.